Приветствую вас всех, уважаемые зрители и подписчики моего канала. И сегодня я для вас хочу приготовить вот такой вот большой кусок свиного мяса. Это у меня корейка с ребром. Итак, смотрим. На сковороду я налил 4 столовые ложки растительного масла и выкладываю сюда лук. Лука я использую в этом рецепте 500 грамм. И теперь я, периодически помешивая его, жарю на среднем огне. Лук я нарезал четверть кольцами. Прошло у меня 10 минут. Посмотрите, какой цвет приобрел лук, слегка обжарился. И теперь я сюда добавил 40 грамм чеснока, который измельчил с помощью блендера. Теперь я сюда добавляю сахар 80 грамм и добавляю 2 чайные ложки смесь перцев. И теперь я все это перемешаю и на среднем огне буду обжаривать в течение 2 минут. Прошло у меня 2 минуты, и теперь я сюда добавляю 150 мл классического соевого соуса и добавляю 250 грамм своего домашнего кетчупа. Вы же можете просто добавить магазинный. И все это перемешиваю, довожу до кипения на среднем огне и потом делаю огонь маленький и буду готовить его ровно 5 минут. Прошло у меня 5 минут. По соли мне показалось мало, я добавляю 1 чайную ложку соли и добавляю сюда сразу 1 столовую ложку копченой паприки. Сейчас я все это перемешаю и выключаю газ и даю нашему соусу остыть до комнатной температуры. Вот такой вот большой кусок свиного мяса мы будем сегодня готовить. Вес его составил 2,5 килограмма. Это у меня корейка с ребрами. И теперь это мясо необходимо правильно подготовить. Делаю я ножом вот такие вот проколы прямо в мясе. Сделаю с этой стороны и со всех боков тоже пройдусь и сделаю вот такие вот проколы. Это делается для того, чтобы сюда нам засунуть чеснок. Чеснок я разрезал вдоль пополам, он так лучше отдаст свой аромат. И заталкиваем его прямо в эти вот дырочки. Благодаря этим дырочкам соус лучше пропитает мясо. Переложил я мясо уже вот в такую вот чашу. Соус у меня остыл до комнатной температуры. И теперь этим соусом заливаем этот кусок мяса. И хорошенько со всех сторон обмазываем полностью это мясо. Стараемся, чтобы у нас соус попал прямо в эти дырочки. Прям пальчиком туда проталкиваем его. И накрываем крышкой, либо затягиваем пищевой пленкой. И этот кусок мяса я оставлю мариноваться на всю ночь. Прошла у меня ночь. На противень я постелил фольгу в 4 слоя. Выложил сюда наше мясо. Сейчас я его заверну в фольгу и отправляем в заранее разогретую духовку до 170 градусов. И будем его готовить. По времени вам потом скажу, сколько у меня получилось. Итак, друзья мои, разворачиваем фольгу. Прошло у меня ровно 2 часа. И теперь с помощью ножа делаю я несколько проколов, проверяю на готовность мяса. Если нету такого кровяного сока, значит мясо полностью готово. Вот так вот отодвигаем и прям в дырочку заглядываем и смотрим. Мясо белое, значит мясо у меня готово. И теперь я покажу, что я сделаю дальше. Очистил я полностью кусок мяса от соуса. Соус никуда не выбрасываем, он очень вкусный, он нам еще пригодится. На противень я постелил пергаментную бумагу, сверху положил решетку, на решетку мясо. И теперь отправляем этот кусок мяса в заранее разогретую духовку до 250 градусов и будем его выпекать в течение 10 минут, чтобы он приобрел у нас красивый цвет. Прошло у меня ровно 10 минут, как я и говорил, и посмотрите, какой цвет приобрело наше мясо. Посмотрите, какой красивый кусочек у меня в итоге. Мясо получается по этому рецепту очень сочное, мягкое, ароматное, аппетитное. Сейчас я вам его разрежу. Вот я разрезал вам кусочек. И посмотрите, как красиво все и аппетитно выглядит. Даже видно, какое это сочное мясо. И виден даже чеснок.
Как я вам и говорил, соус не надо никуда выливать, он нам еще пригодится. И теперь этим соусом, он очень вкусный, поверьте мне на слово, поливаем этот кусок мяса. И подаем с каким-либо гарниром, либо просто так. Готовьте на здоровье, приятного всем аппетита, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока.